Говорите, Евгений. Не Саша, так видно. Да, просто-напросто. Ну скажите своими словами, все. Слушай, ну я в этой шапке. Да все нормально в этот, как есть, так и есть. Евгений, во. Ребята молодцы. Сделали быстро, быстрее даже, чем я ожидал. Качественно. Вот результат. Печка гудит. Ну это хорошо, вот как раз. Работа была сложная, но справились. Ну, будем говорить, тепла и уюта вашему дому. Так же само ждем новых, как говорят, ваших заказов. Будем еще делать камин. Ну а теперь... А сейчас чего? Включил? Там можно включить, передвинуть. Не. Ну, Толя, можешь помахать ручкой.